Лес рубят, щепки летят. Общественные экологи, как и просто неравнодушные жители города, уже не первый год пытаются привлечь внимание представителей власти и экологических организаций к вырубке дубового леса в пойме реки Дон. Этот вопрос неоднократно задавали как руководителям Департамента лесного хозяйства Воронежской области, так и руководителям Департамента охраны окружающей среды, экологии и природных ресурсов. Депутаты районного совета и общественные экологи не первый год бьют тревогу по поводу вырубки пойменного леса. Причем вопрос этот задают непосредственно тем, кто за это отвечает. Вот отрывки из телесюжетов, показанных на телеканале Дон ТВ в 2016 и 2017 годах. К нам обратились с вопросом, что происходит напротив Стародомья. Там вырубается лес. Причем вырубается он не просто там какие-то отдельные деревья спиливают. Сплошная вырубка, да? Там идет сплошная вырубка, уже второй год она ведется. И 8 полян вырублены. Вывозится все, остатки подчищаются. Ну вот как бы вот это все был лес, вот фотографию сделали, вот это вот все белое, это там все был лес. И там, видите, за деревьями там тоже вырубка идет, около 8 полян. Сплошные рубки назначаются при возрасте возобновительной или технической спелости. Есть такое у лесников, существует понятие либо возобновительная, либо техническая спелость. Вот у вас то, что вы указываете здесь вот в письме, значит, про рубку, да, здесь рубится дуб, которому 85-90 лет. А возраст у него возобновительной спелости 51-60 лет. То есть, смотрите, в чем здесь вот есть плохая вещь заложена. Вот если мы его вовремя не срубим, он поросль не даст. Как и вот и человек. Уже в 70, получается, но жениться поздно. Обращались к Юрию Филипповичу. Юрий Филиппович, соответственно, обратился в наше лесное управление. Они ответили, что ведется санитарная вырубка. Обращались, значит, к депутату Гостеву. Он, соответственно, в департамент, там тоже ответили, санитарная вырубка леса. Приезжали с общественной палаты, значит, сказали, мы тут ай-яй-яй поможем. Никто ничего. Есть там, конечно, поврежденные дубы, но очень мало. В основном по спилым деревьям можно увидеть, что это жители фотографировали. Значит, спилые деревья показывают, что дерево приличное, здоровое и еще может постоять определенное количество лет. Тем более дуб в пойме, еще и академик Докучаев доказал, что дуб – это такое дерево, которое способно вытягивать своими корнями влагу из глубоких недр земельных. Поэтому, значит, вырубка леса, она ведет к тому, что пойма, вернее, бассейн реки Дон, он, соответственно, мелеет, и пополнение его не происходит. У нас есть взаимодействие, мы, я думаю, совместно в этой ситуации разберемся. В новом лесном кодексе читаем: лес – одно из самых больших богатств страны. Он не только имеет огромную экономическую важность, но имеет и неоспоримое экологическое значение с целью недопущения вырубки лесов, нерационального их использования, и разработан Лесной кодекс Российской Федерации 2018 года. Согласно санитарным правилам, при выборочной санитарной рубке вырубают сухостойные, усыхающие, пораженные болезнями, заселенные стволовыми вредителями, а также другие поврежденные деревья. Об этом же говорится и в письме администрации Павловского муниципального района в ответ на обращение ветерана журналистики Любови Великотченко. Но, судя по фотографиям, сделанным активистами в разное время, и потому, что мы увидели на месте вырубки вместе с заместителем директора Павловского филиала казенного учреждения Воронежской области Игорем Егоровым, спиленные деревья мало напоминают гнилые и поврежденные. Это первоклассный дубовый лес. Согласно Лесному кодексу, насаждения, в которых требуется проведение сплошных санитарных рубок по данным юридических лиц, ведущих лесное хозяйство, или материалов аэрокосмической съемки, должны быть обследованы специальной комиссией, назначаемой приказом руководителя юридического лица, ведущего лесное хозяйство. В состав комиссии должны быть включены главный лесничий, специалист по лесозащите, лесничий,
случай, а при необходимости и специалисты территориального областного органа лесного хозяйства. При обследовании и водоохранных зон в состав комиссии включают специалистов органов Минприроды. Но если одни говорят о санитарной вырубке, то другие настаивают на том, что вырубается дуб, достигший технической спелости. Данная рубка сейчас ведется группа выборочная спелых и перестойных деревьев. Согласно всех законов, всех требований и согласно регламенту. На данных участках будут в дальнейшем высаживаться, то есть сначала подготавливаться почва и высаживаться дуб вот на тех участках, которые сейчас интересуют жителей. А пока ответственные лица решают, как называется это мероприятие по вырубке леса, лес рубят. Причем уже в течение 3 лет. И рубят его в пойменном лесу, где априори всякая хозяйственная деятельность запрещена. Для такой реки, как Дон, чья длина достигает 1870 километров, границы поймы находятся в 200 метрах от водной глади. На протяжении уже нескольких лет у нас в районе города Павловска, в районе лиственных лесов и соснового леса производится вырубка деревьев. Это тревожит и беспокоит общественность. Неоднократно еще жива наша была Юлия Игнатьевна Сабельникова. Несколько лет назад мы выезжали, мы проходили, были обнаружены вот эти места вырубки лиственного леса за рекой Середью. И после наших обращений вроде бы это все прекратилось. За последнее время все чаще и чаще у нас от жителей поступают обращения о том, что вырубается лиственный лес в районе нашей реки Дон, в районе реки Осередия, вырубается сосновый лес. 25 октября у нас состоялось заседание нашей городской общественной экологической комиссии, где присутствовали жители, которые поднимали данные вопросы. Но разговор должен быть по данному вопросу более предметный. Присутствовали и представители лесничества Мудраков Вячеслав Николаевич. И разговор действительно должен быть более предметный, поэтому мы решили провести выездное заседание нашей экологической комиссии и посмотреть, проанализировать те места, где произведена уже вырубка. Мы прекрасно понимаем, что уже те деревья не вернешь, но о необходимости посадки новых деревьев в тех местах, где образовались вот эти пустоты в лесных массивах, необходимо вести речь, и вести речь обязательно, и как можно скорее производить эту высадку. А с другой стороны, посмотреть, в каких местах еще более глубоко и детально, потому что речь у нас идет о водоохранной зоне. Река Дон у нас довольно-таки протяженная. И водоохранная зона, как мы считаем, что это где-то в районе 200 метров. И посмотреть, где производится вырубка, именно соблюдаются вот эти моменты о водоохранном законодательстве или нет. Поэтому мы запланировали вот такой рейд. Вчера мы его провели, просмотрели, ну и итоги мы тогда уже будем обсуждать на заседании нашей комиссии. Зоя Баркалова, Татьяна Баранова и Дмитрий Дмитриев. Павловское время. Телеканал Дон ТВ.